Агентство недвижимости «Академия жилья» представляет. Лот номер 1279. Продается часть уютного, теплого дома с ремонтом в городе Армавире. Район 13-й школы. Дом общей площадью 70 квадратных метров, расположен на земельном участке 7 соток. Дом состоит из 4 раздельных комнат, санузла и кухни. Все коммуникации подключены. Отопление автономное. Установлен навес. Весь двор асфальтирован. Цена 5 миллионов 300 тысяч рублей. Рассматриваем любой вид ипотеки, материнский капитал. Более подробная информация по телефону 8 988 37 97 3 97. Агентство недвижимости «Академия жилья». Опыт и профессионализм имеют значение.